Это программа «Актуальное интервью» на телеканале «Якутия-24», в студии Влад Давыдов. Малому бизнесу упростили доступ к господдержке. Попасть в реестр МСП теперь стало проще. С 7 ноября вступил в силу закон об ежемесячном обновлении реестра. Это существенно упростит доступ к льготам и мерам государственной поддержки. О том, какими субсидиями предприниматели Якутии уже воспользовались и как это им помогает сохранять и развивать свой бизнес, мы поговорим сейчас с министром предпринимательства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия Ириной Высоких. Ирина Сергеевна, здравствуйте. Сколько предпринимателей воспользовалось мерами господдержки с начала пандемии в виде субсидий для малого и среднего предпринимательства? Чтобы говорить о том количестве предпринимателей, нужно прежде всего разделять федеральные и республиканские меры поддержки. Например, федеральными мерами поддержки у нас на сегодняшний день в виде именно субсидий воспользовалось более 13 тысяч субъектов малого и среднего предпринимательства. Из них более 10 тысяч воспользовались субсидией в виде МРОТа. И примерно около 2300 субъектов малого и среднего предпринимательства воспользовалось субсидиями на дезинфекцию, то есть смогли приобрести антисептики, маски и другие средства, которые используются в связи с ограничительными мерами. Если говорить о республиканских мерах поддержки, то это, я напомню, было 7 видов субсидий. У нас на текущий момент проходит второй поток конкурса на данные субсидии. В первом потоке у нас воспользовалось более 500 субъектов МСП. Самих заявок было чуть больше. Здесь я отмечу, что мерами поддержки смогли воспользоваться только легальные предприниматели, которые сохранили своих занятых, которые стремятся даже к их увеличению, поэтому они, конечно, смогли получить больше баллов от комиссии. И в комиссии, подчеркну, также у нас входят наши предприниматели, члены Координационного совета, например, по предпринимательству при главе республики. Во втором потоке заявок у нас поступило более 600, сейчас у нас проходят комиссии, и я уверена, что здесь тоже наши члены комиссии очень тщательно отбирали каждую заявочку и, опять же, давали предпочтение тем субъектам МСП, которые с заботой относились к своим занятым, официально их трудоустраивали, сохраняли рабочие места. Напомню, что у нас те 7 видов субсидий, они были распространены как на пострадавшие отрасли, так и некоторые субсидии помогали бизнесу уходить из офлайна в онлайн. Потому что, конечно, если говорить в целом о бизнесе в республике и в стране, очень, наверное, сложно расчертить ту грань, кто является пострадавшим, а кто нет. Поэтому мы здесь постарались учесть интересы всего бизнеса в республике. Вот вы сказали о количестве субъектов, которые воспользовались поддержкой, о сумме, о цифрах выплат и субсидий. Насколько, как вы считаете, вот это помогает предпринимателям оставаться на плаву? Есть ли какие-то отзывы и фидбэк от самих предпринимателей? Да, мы очень тщательно отслеживаем фидбэк от нашего бизнеса. Мне приятно, что вообще у нас предприниматели сами участвовали в разработке данных 7 видов субсидий. Мы на самом раннем этапе пандемии собрали комиссию из нашего бизнеса, из активного бизнес-сообщества, и мы вместе разработали эти порядки. На самом деле сумма субсидий достаточно внушительные. У нас некоторые виды субсидий достигали 500 тысяч на один субъект МСП, поэтому, конечно, поддержка она была достаточно внушительная. Но кроме этого отмечу, что у нас помимо субсидий были другие виды поддержки бизнеса, в частности, например, льготными кредитами воспользовалось более 300 субъектов МСП. Напомню, что мы выдавали льготные кредиты под 3% годовых.
Ирина Сергеевна, давайте теперь чуть подробнее остановимся на тех мерах поддержки, на которые могут рассчитывать те предприниматели, которые не попали в отбор для получения субсидий или, например, чей бизнес не был включен в перечень пострадавших от последствий пандемии. Давайте подробнее про это поговорим. Ну, как я уже сказала, мы, помимо того, что определили перечень пострадавших отраслей, мы еще учли, что многие бизнесы, они, в принципе, потеряли часть своей выручки, и вот при определении пострадавших предпринимателей в виде именно поддержки в форме льготных кредитов, мы смотрели также на снижение выручки. То есть здесь мы не определяли АКВЭД пострадавший, мы смотрели непосредственно на падение выручки. Если она была от 30% и более, этот бизнес уже признавался пострадавшим. Кроме этого, мы поддерживали, как я уже говорила, тех предпринимателей, которые дифференцировали свои бизнесы, которые уходили в другие отрасли, не имея значит, пострадавшего АКВЭДа, они получали поддержку, мы их цифровизировали бесплатно, мы оформляли ЭЦП бесплатно через центр «Мой бизнес». Мы делали бизнес-планы для того, чтобы они могли получить меры поддержки, в том числе вне республиканского, например, получить грант на развитие туристического бизнеса в рамках федеральной меры поддержки. Мы оформляли технические условия, мы помогали оформлять СТО, мы помогали, например, придорожному сервису, который не был в числе пострадавших отраслей. Они получали субсидии, опять же, до 500 тысяч на один субъект МСП. Мы помогали местному производству, которое тоже не входит в список пострадавших отраслей. Их субсидии тоже достигали до полумиллиона на один субъект МСП. Мы классифицировали наши гостиницы, то есть они должны были выполнить условия новых федеральных требований и получить квалификацию. Мы также делали это абсолютно бесплатно. Мы помогали в части образовательной поддержки. Пришло очень много акселераторов, где участвовал и начинающий бизнес, и действующие предприниматели. Мы упаковывали бизнес под франшизу даже. То есть у нас, несмотря на пандемию, мы рискнули и сделали такой франчайзинговый проект, чтобы бизнес не зацикливался только на границах территории республики, но и выходил за ее пределы. Поэтому достаточно широкий пул мер поддержки был направлен на весь бизнес, а не на только пострадавшие отрасли. А насколько закон об ежемесячном обновлении реестра, о котором мы с вами упомянули, позволит предпринимателям активно и эффективно пользоваться мерами господдержки? Как известно, это стало возможным с 7 ноября. Но напомню, что в принципе допуск к мерам поддержки может быть осуществлен, если вы находитесь в реестре. Бизнес у нас достаточно ответственный. И если ранее у нас достаточно много бизнеса вылетало из реестра, потому что просто не своевременно сдавали отчетность или не своевременно уплачивали налоги, то сейчас ситуация изменилась. Бизнес очень ответственно следит за данными параметрами хождения в реестре субъектов МСП. Ну и информирование, конечно, помогло. Наши центры «Мой бизнес» на местах, в районах очень активно работали, информировали предпринимателей о последствиях того, если они будут исключены из реестра. Поэтому ежемесячное обновление, оно, конечно, играет достаточно большую роль. То есть можно написать заявление в Федеральную налоговую службу и доказать, что все несоответствия устранены, и бизнес может находиться в реестре, но на самом деле таких, кто не соблюдает установленные требования, становится все меньше. Это говорит о том, что система информирования и уровень ответственности бизнеса повышается. Ирина Сергеевна, как известно, для предпринимателей всегда хорошая возможность показать себя и свои услуги, товары. Это проведение в республике или за ее пределами масштабных мероприятий. Скоро начнется, как мы знаем, традиционный фестиваль. Зима начинается с Якутии. В этот раз будет ли у наших предпринимателей возможность участвовать в этом известном фестивале? Да, будет. Мы на самом деле недолго думали о том, проводить или нет фестиваль. Мы просто изучали новые возможности его проведения.
и остановились на том, что большая часть мероприятий будет проходить онлайн, но это дает нам только новые возможности развития этого фестиваля. 34 мероприятия у нас будет проходить в формате фестиваля ЗНЯ. Очень много новых мероприятий, это и мастер-классы, это очень много семейных, детских мероприятий, активно участвуют районы. Практически в каждом районе нашей республики будет проходить очень много мероприятий, которые будут транслироваться на площадках, в соцсетях, и активно подключена наша национальная вещательная компания НВК, поэтому мы очень много мероприятий сможем показать тем жителям нашей республики, которые ранее не смогли приезжать на фестиваль в Якутск и увидеть все своими глазами. Сейчас у них будет такая возможность. В онлайн-формате они смогут посетить все площадки, которые ранее для них были недоступны. Главным, конечно, событием нашего фестиваля будет мероприятие Arctic Fashion Show, которое мы провели в прошлом году с большим успехом. Наш бренд Солка получил, например, возможность участвовать в национальной модной неделе и Mercedes-Benz Show, и представили себя всему миру. Например, площадка Vogue транслировала их показ, и я думаю, что в этом году еще больше дизайнеров получат такую возможность. С нами снова сотрудничает Регина Шарифуллина, директор по работе с дизайнерами Национальной палаты моды России. И мы ожидаем очень много гостей, как раз благодаря тому, что данный показ пройдет в онлайн-формате. Ирина Сергеевна, если говорить в целом, то каких результатов вы, как министр, ожидаете в сфере малого и среднего бизнеса по итогам этого непростого года? Ну, на самом деле бизнес у нас очень активно перестраивается, и благодаря тому, что вводятся новые возможности, например, у нас появился налог на самозанятых, и сейчас республика очень активно работает в этом направлении. 3316 самозанятых появилось в республике, и прирост у нас в неделю составляет порядка 200-300 самозанятых. То есть мы видим, что бизнес у нас находит новые пути развития, и все, кто раньше дома пек тортики, вязал что-то, шил, рисовал, он сейчас регистрируется в новой форме для того, чтобы выйти на различные площадки. А это может быть возможно только когда ты легально ведешь свой бизнес. И мы открываем, например, новые возможности для экспорта и открыли marketplace «Сделано» в Якутии. Мы сотрудничаем с Wildberries, выводим туда наш бизнес. То есть мы постоянно идем в ногу со временем и отвечаем на те вызовы, которые нам дает мир, и бизнес у нас всем откликается очень активно и очень хочет показать все, что мы производим в Якутии, не только нашей большой стране, но и всему миру. У нас это получается. Наша IT-отрасль активно представлена на международной площадке. Наше кино давно вышло за пределы республики, а это тоже бизнес. И я думаю, что никаких ограничений у нас нет и в других отраслях. Мы умеем многое, и сейчас нам дают такую возможность, чтобы действительно бизнес вывести на новый уровень. И наши предприниматели, я уверена, этой возможностью воспользуются на все 100%. Ирина Сергеевна, спасибо, что уделили время, ответили на наши вопросы. Желаем вам удачи в вашей работе. Спасибо большое. Это была программа «Актуальное интервью». Следите за нашими выпусками. Всего доброго.